Сашка, сегодня в этот солнечный февральский день хочу пожелать тебе здоровья. Потому что на самом деле это самое главное. Без здоровья у тебя ничего не будет. Ни счастья, ни денег, ни друзей. В общем, самое главное здоровье. Хочу тебе пожелать творческих успехов. Потому что я знаю, что ты креативная девочка, ты просто раскрываешься. Милая моя подруженька, я поздравляю тебя с днем рождения. Я хочу от всей души пожелать тебе много-много счастья. Простого, человеческого, полного улыбок, положительных эмоций, каких-то ярких потрясений. Я хочу пожелать тебе добра, чтобы на твоем пути всегда встречались только хорошие, добрые люди, чтобы они тебя не разочаровывали, чтобы было поменьше боли, предательств. Конечно, жизнь без этого не обходится, но все-таки пусть хорошее компенсирует плохое. Я хочу сказать тебе огромное спасибо за то, что ты умеешь быть настоящим другом. Таких друзей, как ты, мало, и я искренне дорожу нашей дружбой. Я надеюсь, что она продлится очень долго. Дай Бог, чтобы всегда. А я хочу пожелать тебе много сил, энергии, вдохновения для новых творческих свершений. Ты у меня очень талантливая, и я уверена, что у тебя все получится. А еще я хочу пожелать тебе, чтобы ты обязательно получила ту профессию, о которой ты мечтаешь. Потому что я знаю, что ты очень много работаешь, и у тебя все должно получиться. Я хочу пожелать тебе побольше друзей, веселья. Помни, что молодость — это самый замечательный период в жизни, его не стоит упускать. Тем не менее, конечно же, нужно учиться. Я хочу пожелать тебе любить и быть любимой. Чтобы обязательно тебе встретился твой принц, который полюбит тебя с первого взгляда, посадит на своего белого коня и увезет в свое королевство. И у вас там будет много-много деток. Я буду приезжать в гости, наши детки будут дружить. Вот. Желать верных друзей. На самом деле, в нашем мире очень тяжело найти именно близких друзей, которые помогут в любую минуту. Они будут дружить с тобой, несмотря ни на что. От себя хотел бы пожелать, чтобы тебя окружали только хорошие и нужные тебе люди, которые будут помогать тебе в жизни, у которых будет чему поучиться. Хотелось бы, чтобы у тебя было в жизни поменьше отрицательных моментов и побольше всяких позитивных эмоций, друзей. Саша, ставь перед собой цели и иди к ним. Я хочу, чтобы у тебя в жизни была страсть. В этом году, Саша, ты испытала такое чувство, как любовь. Потому что любовь округляет и вдохновляет. Также мы хотим тебе пожелать, чтобы ты поставила себе цели, которые ты хочешь, которые тебе нравятся, которые просто будут приносить тебе счастье, чтобы ты их добилась, чтобы ты знала пути, по которым ты их добьешься. И чтобы просто все тебя радовало, чтобы ты нашла свой путь, придерживалась его и просто жила в гармонии с самой собой. Сашка, а теперь выгляни в окошко!